Всем здравствуйте! И продолжаем вязать вот такую красивую лошадку. Сейчас свяжем мордашку. Делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 9 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. В первом ряду 9 столбиков. Вяжем второй ряд. Во втором ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. Так довязываем до конца ряда. В конце ряда будет 18 столбиков. Третий ряд, 2 столбика и прибавка. 1, 2, прибавка. Так повторяем 6 раз. В конце третьего ряда 24 столбика. Четвертый ряд, 3 столбика. 1, 2, 3, прибавка. Повторяем 6 раз. В конце четвертого ряда 30 столбиков. С 5 и по 7 ряд вяжем по 30 столбиков. 5, 6 и 7. Теперь 8 ряд. Вяжем 3 столбика. 1, 2, 3. Убавка. Так повторяем 6 раз. В конце 8 ряда 24 столбика. Вот ниточку отрезаем, и получается вот такая мордашка. Вяжем голову. В последнем 29 ряду меняем цвет пряжи на основной. 30 ряд. Провязываем за заднюю стенку. Вяжем 3 столбика. 1, 2, 3 и прибавка. Так повторяем 6 раз. В конце 30 ряда 30 столбиков. 31 ряд, 4 столбика. 1, 2, 3, 4, прибавка. Повторяем 6 раз. В конце 31 ряда 36 столбиков. 32 ряд, 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. Повторяем 6 раз. В конце 32 ряда 42 столбика. 33 ряд, 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и прибавка. Повторяем 6 раз. В конце 33 ряда 48 столбиков. Вяжем 34 ряд. В этом ряду ввязываем мордочку. Провязываем 15 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15. Теперь прибавка. 1 столбик, прибавка. И здесь маркерами я отметила, где будем ввязывать мордочку. Берем вот так мордочку и за столбики на мордочке и на голове так привязываем 12 столбиков. 1, 2, 3, 4, так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 12. Вот вязали так мордашку. Теперь прибавка. 1 столбик, прибавка. И до конца ряда вяжем 15 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Получилось 52 столбика. 35 ряд. Вяжем 20 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Довязали до мордочки. Теперь здесь будем обвязывать уже по мордочке. Для того, чтобы не было никаких дырочек, делаем вот такой накид на крючок и переходим на столбики на мордочке. Это у нас уже 1 столбик мы провязали по мордочке, 2,
и 3. Теперь 3 убавки подряд. Первая убавка. Вторая. И третья. Теперь 3 столбика. 1, 2, 3. Переходим на голову. Здесь тоже, чтобы не было никаких дырочек, делали такой накид на крючок. Переходим на голову. Здесь довязываем 20 столбиков. Довязываем их так до конца ряда. 2 столбика провязали, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. В конце 35 ряда 49 столбиков. 36 ряд, 15 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Теперь 3 убавки подряд. Первая убавка, вторая убавка и третья убавка. Теперь вяжем 7 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Снова 3 убавки подряд. Первая убавка 1, 2 и 3. Вяжем 13 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и в конце ряда еще одна убавка. И в конце 36 ряда 42 столбика. 3 ряда провязали по 42 столбика, 37, 38 и 39. Теперь 40 ряд. Вяжем 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Убавка. Повторяем 6 раз. В конце 40 ряда 36 столбиков. 41 ряд, 4 столбика. 1, 2,
3, 4, убавка. Повторяем 6 раз, в конце 41 ряда 30 столбиков. Я вставила глазки, они 16 миллиметров, расположены между 38 и 39 рядом. Также наполнила немного наполнителем. И вяжем 42 ряд. 3 столбика, 1, 2, 3, убавка. Повторяем 6 раз, в конце 42 ряда 24 столбика. Еще наполняем наполнителем и вяжем 43 ряд. 2 столбика, 1, 2, убавка. Повторяем 6 раз, в конце 43 ряда 18 столбиков. 44 ряд, 1 столбик, убавка. Повторяем 6 раз, в конце 44 ряда 12 столбиков. Дозаполняем наполнителем и последний 45 ряд. Здесь 6 убавлений подряд. Прячем верхнюю дырочку за передние стенки каждого столбика. Ниточку так затягиваем, вкалываем в середину и выводим сбоку. Вот спрятали дырочку. И вот получается такая голова. Свяжем ушки, берем основной цвет, делаем кольцо амигуруми. В это кольцо ввязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. В первом ряду 5 столбиков. Во втором ряду в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Во втором ряду 10 столбиков. Третий ряд вяжем прибавку и 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Так повторяем второй раз, и в конце третьего ряда 12 столбиков. Четвертый ряд, 1 столбик, прибавка. Повторяем 6 раз, в конце четвертого ряда 18 столбиков. Пятый ряд, 18 столбиков без изменения. Шестой ряд, убавка и 7 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Повторяем второй раз, в конце шестого ряда 16 столбиков.
Теперь складываем ушко пополам и провязываем 8 столбиков за 2 половинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Теперь снова складываем ушко пополам и провязываем 4 столбика. Два, 3 и 4. Получается такое ушко, и оставляем нить для пришивания. Второе точно такое же, свяжите самостоятельно. Сейчас сделаем утяжку. Я беру пряжу джинс Ярнард, вставляем вот иголку внизу головы и вывожу возле глазика. Хвостик оставили внизу, ближе к глазику. Теперь переходим на вторую сторону вот этого же глазика и выводим иголку внизу через один столбик. Так, вот вывели. Точно так же проделываем со вторым глазом. И теперь вот берем эти ниточки, вот так подтягиваем вниз и завязываем сразу на один узелок. Переходим на второй глаз. Здесь тоже подтягиваем, завязываем вот на один узелок. Если утяжка одинаковая, тогда уже завязываем и по второму узелку. Эти ниточки прячем вовнутрь изделия. Вот какая получилась утяжка. Теперь будем вязать капюшон. Вот мы провязывали, когда вывязывали голову, вот вязали за заднюю стенку, а передняя стенка у нас осталась. И вот за нее будем сейчас навязывать капюшон. Впереди я оставлю 4 столбика. Всего у нас здесь было 24 столбика. Я оставляю 4 и буду набирать 20 столбиков. Вот за переднюю стенку присоединяем нить и так провязываем 20 столбиков. Передняя стенка, столбик без накида. Итак, считайте, чтобы у вас их получилось 20. Вот провязали 20 столбиков без накида. Теперь сделали воздушную петлю для подъема и вяжем поворотными рядами. Разворачиваем вот так игрушку. И теперь в каждый столбик предыдущего ряда вяжем по прибавке. То есть будет 20 прибавок. И в конце второго ряда получится 40 столбиков. И вот так довязываем их
до конца ряда. Вот провязали второй ряд, сделали воздушную петлю для подъема, и теперь вяжем по 40 столбиков поворотными рядами. Так продолжаем вязать. Сейчас пришьем ушки. Вот взяли ушко, за основную деталь сделали стежок. Теперь вот за столбики на ушках ниточку подтянули, снова основная деталь, далее столбики на ушках. Так пришиваем одно ушко, потом пришиваем второе. Вот так лошадка смотрится уже с ушками. Вот капюшон я провязала с 3 по 12 ряд по 40 столбиков. Теперь, если вы хотите, чтобы вот можно было одевать капюшон, и вот эти вот ушки вот так торчали из капюшончика, то здесь нужно сделать дырочки. Это 13 ряд. Делали воздушную петлю для подъема. Начинаем вязать столбики без накида. Вот провязали 1, 2, 3, 4, 5, например. Вы смотрите по своей плотности вязания, сколько вам нужно провязать. И вот здесь будут ушки. И вот смотрите, отступаем 1, 2, 3, 4. Можно 4, можно 5 столбиков. Вот 1, 2, 3, 4. В пятый будем ввязывать 1, 2, 3, 4. Вы тоже смотрите по своей плотности вязания. 1, 2, 3, 4. И вот в пятый провязываем столбик без накида. И вот так можно еще проверить. Вот ушко оделось. Как вам нравится вот эта вот ширина? Подходит вам, не подходит? Или сделать больше, или меньше сделать? И потом переходим, провязываем столбики без накида, доходим до второго ушка и точно так же вот набираем цепочку из воздушных петель и делаем дырочку для ушка. Вот одели капюшончик. Вот так он смотрится. И теперь следующий 14 ряд. Сейчас так на ушко достанем. Снова воздушная петля для подъема. Провязываем 40 столбиков без накида, как у нас все и было в предыдущих рядах. Только там, где воздушные петли, в каждую воздушную петлю провязываем по одному столбику. Вот так. Вот что получается. И продолжаем так вязать. И вот еще провязали по 40 столбиков. У меня всего получилось еще 5 рядов. 1, 2, 3, 4, 5 рядов. И вот вы тоже смотрите, достаточно вам будет 5 рядов или нет. У меня вот получается вот так. Я считаю, что это достаточно. И теперь отрезаем ниточку так, чтобы нам хватило для сшивания. И теперь будем сшивать капюшон.
Соединяем. И вот за передние стенки так буду сшивать. Сшиваем, как вы видите, с лицевой стороны. Сшиваем так до конца, делаем узелок, прячем ниточку. Вот так выглядит капюшон после того, как мы его сшили. И теперь будем делать гриву. Я беру пряжу Ярнар Танго. Сразу будем присоединять, вот вывязывать челочку, потом далее гриву. Присоединяем этот хвостик, спрячем вовнутрь изделия. Волосочки по возможности расправляем, потом будем еще прочесывать их. И вот делаем соединительные столбики. И с помощью соединительных столбиков присоединяем челочку. Вот так можно сделать несколько рядов. Вот так развернули. И теперь в обратном направлении тоже делаем соединительные столбики. Так, первый неудобно. Так вот сделали. Волоски поправляем. Потом еще будем их иголочкой доставать, расправлять. И соединительный. И вот так продолжаем. Делаем столько рядов, сколько вы хотите, повторений в одну и в другую сторону. Вот провязали челочку, сделали несколько рядов. Можно брать иголочку и доставать вот так ниточки иголочкой, расправлять. Теперь будем вязать гриву по голове. Здесь тоже вот по центру будем делать соединительные столбики так за ряды. И так тоже будем проходиться в одну сторону и потом от центра в другую, снова вниз опускаться. И так делаете столько раз, сколько вы посчитаете нужным, какой густоты хотите, чтобы была грива. И тоже вот эти все волосочки расправляем вот так иголочкой. Так достаем их.
Вот сделали обвязку до низа головы. И теперь переходим еще вот так рядышком. Делаем еще соединительные столбики и поднимаемся вверх. И так повторяете столько раз, сколько вы хотите, чтобы какой густоты была грива. И вот так выглядит вот грива. Я ее уже распушила. И теперь вяжем хвостик. Я набрала цепочку из 20 воздушных петель. И нужно взять иголочку, вот так порасправлять все здесь ниточки. И далее присоединять соединительной петлей вот здесь сверху. И снова вязать такую цепочку из 20 воздушных петель. Вот сделала пухнастую, достала все волосинки. И теперь, как я говорила, делаем соединительную петлю. Набираем 20 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Снова достаем все волосочки с помощью иголки и повторяем так столько раз, сколько вы хотели, чтобы выглядел хвост, насколько пухнастым. Вот получился такой пухнастый красивый хвостик. И теперь сделаем упряжку. Я взяла полухлопковую пряжу, набрала цепочку из воздушных петель. Так, прикладываем на носик. Достаточно. Теперь я ее возьму вот так ровненько и делаем соединительную петлю. Вот соединяем их так в кольцо. И теперь можно обвязывать или столбиками без накида. Ну, а я сделаю вот соединительные петли. Будет такой уплотненный, как бы шнурок. И вот так обвяжу по кругу. Вот одели на носик. Теперь набрала цепочку из воздушных петель. Я ее не обвязывала. Это просто вот воздушные петли. И вот тоже присоединяю так сюда. Смотрим, чтобы были на одном расстоянии друг от друга. Ниточку отрезаем. Я делаю ниточку подлиннее, для того, чтобы, возможно, вот здесь сзади 2 стежка сделать, привязать, чтобы вот эта упряжка вот не падала. И вот эти все хвостики прячем внутрь изделия. И вот у лошадки я вышила вот такое пятнышко. Также сделала возле глазиков плюшевой пряжей белые белки. Вот реснички, бровки, носик. И сделала вот такие завязочки. Просто воздушные петли. Одела деревянные бусины. И снизу сделала вот такую, пришила
деревянную надпись. Вот так оно смотрится. И лошадка готова. Такая она у нас получилась. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!